Torpedobomberstaffel in der Luft. Оля недовольна Мерседесом. Коля недоволен лишним весом. Он и своей Маздой недоволен. Мерседес его устроил Олин. А я вам так скажу, а я вам так скажу. Я же вот езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. То ли часто недоволен Олей, Sturzkampfbomberstaffel. Fliegen и auf. зарплатой тоже недоволен. Крутятся, как белки в колесе. В нашем офисе и недовольны все. А я вам так скажу, а я вам так скажу. Я же вот езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. А я в пробке, на тонировке. Опускаю стекла нажатием кнопки. И что я вижу? А слева пыжик. Рулю ближе, к нему я для стыковки. В ее глазах читаю я вопрос хуяси. Видать, я первый в ее жизни на С-классе. Я массе подарю развитие событий, но промолчу, что на С-классе я водитель. А я вам так скажу, а я вам так скажу. Я же вот езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Муж у Оли тоже недоволен. Torpedobomberstaffel in der Luft. Он начальник Толин, Олин, Колин. Оля хочет вместо Мерса Бэху. От того, что просто делать нехуй. Unser Team gewinnt. А я вам так скажу, а я вам так скажу. Я же вот езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Езжу на Пежо и не пишу. Жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу-жу. Zerstört. Unser Team gewinnt. На каблуках замочу тебя я прямо в упор, оставив след на губах моей помады Dior.
черным авто. А чтоб тебя у меня